Друзья, всем доброе времени суток. Сегодня у нас 19 июня 2025 года. Видите, я еду по улице Черноморская-стрит, которая вся в волнах. Такое дорожное покрытие здесь на юге у нас. Посмотрите, это при выезде на Паралию. Время 16:45. Температура воздуха у нас 23 градуса показывает. 23 градуса, тепло. Хорошо, и вот я сейчас проеду на пляж Атлантик-Бич. Ну а предварительно заеду в отель Нико. Это где там же Венера Резорт, пляж Ника. Ну, один мой зритель, в прошлом году мы с ним летом встречались возле на пляже Ника. Никита там, встречались с ним. Наверное, раза два, может быть, даже виделись. Ну вот он мне сегодня написал, что из-за мазута не поедут, и если у меня там возможность или через кого-то забрать объектив от фотокамеры. Вот сейчас поеду в Ника, заберу объектив, а потом уже заеду на пляж Атлантик-Бич, там давненько не были. Посмотрим. Это у нас Южный проспект. Мало народу. В основном вот такие группы детей, которые проводятся различные соревнования. Детей много по спортивной линии. Распогодилось сегодня наконец, и после дождичка у нас установилась хорошая ясная погода. Так, друзья, ну вот я на пляже Атлантик-Бич. Ну вот видите, посмотрите, стояночка. Ни одной машины, вот одна машина и моя машина, все. Ни одной машины, но все равно пройдемте к морю. Быстренько, ветер дует, но у меня петличка, надеюсь, меня хорошо слышно, микрофон петличка. Правда, шел запасной микрофончик, один где-то я потерял где-то, найти надо, дома где-то. Так, пробежимся по праздникам. Сегодня, значит, Всемирный день наблюдения за облаками. Можем понаблюдать. Вот впереди у меня облачко, как раз я иду наблюдаю и приобщаюсь к празднику. Также сегодня день мартини. Не устаю повторять, что практически каждый день или через день какой-то праздник, связанный с алкоголем. Также сегодня день неспешной прогулочки. Опять же я иду прогуливаюсь, сейчас неспешно иду. Опять же прогуливаюсь, опять все хорошо. Опять же приобщаюсь к празднику. Также сегодня у нас день дворового футбола. Футбол все любят, все в детстве играли и все начинали играть во дворе. Так что дворовый футбол, оттуда все таланты и будущие звезды выходят. И сегодня день у нас поцелуев, но в Великобритании. Так что кто хочет поцеловаться великобритана или великобританочку, лорда или сеньору, туда на Туманный Альбион. Вот такие у нас сегодня праздники, и ветер прям задувает. Я вам сказал, что иду неспешно, на самом деле тороплюсь, так, чтобы быстро сходить к морю, показать море, и потому что меня уже ждут через 15 минут, у меня там встреча назначена, Витязева. Ну, как вы знаете, в эти дни проходит в Питере Международный экономический форум. Ну и вот там Кубань приобщилась, свою площадку развернула в виде угощений национальной кубанской кухни, ресторана. Это, ну, больше всего поразило не колорит этой площадки, оформление и гастрономические изыски, а сколько цены на блюда. Так, сейчас я вам цены скажу, а быстренько пока посмотрим пляж. Это я вот иду по пляжу Атлантик-Бич. Здесь мазута как такового не видать. Ну и вот, например, там кубанский борщ стоит 1300, суп лапша с перепелкой 1200, кубанские вина за бокал 6-8 тысяч рублей. А обычная котлета с картошкой кубанская стоит 2900 рублей. Каре ягненка 3000 стоит. Вот такие цены, но зато вкусно. Кстати, на экономическом форуме выступил и президент Федерации НАРТ
России есть такая федерация. Все удивляются, когда говорю, нарды признаны официальным видом спорта. Овсетин выступил, и площадка, приобщившаяся и заключив договора о проведении игр разума, ну еще там каких-то мероприятий. Так, выходим к морю, к пляжу. Сильный ветер, и море волнуется. Практически всю зону до вала заливает волной. Как известно, официально по-прежнему пляжи Анапы и Темрюкского района закрыты. Люди едут в Геленджик, Кабардинку, Туапсе, Сочи, то и дальше Абхазию. Ну и вот многие приезжают, жалуются на цены в Сочи. На цены в Сочи, где лежак стоит 1100 рублей. Бунгало такого VIP-класса 2100 рублей за час. Ну, представляете, ценники просто, ценники в столовых космические. И поэтому многие рекомендуют, чтобы как-то сэкономить, надо готовить пищу самим, питаться самим. Но это тоже сомнительный отдых. Все-таки люди едут на отдых на море, чтобы отдохнуть, в том числе от готовки, жарки. Не борщи же, в конце концов, как раньше, варить на курортах. Так, друзья, ну что, на этом я буду заканчивать. Выбросов я здесь не вижу. Выбросов не вижу. Поэтому и ходят упорно слухи, что с 1 июля часть пляжей могут открыть. Посмотрим, будем следить за всей информацией. Показал вам море, пляж показал. Завтра очередной репортаж. А сегодня я говорил, сейчас тороплюсь, а то у меня уже там люди ждут. Сказал 15-20 минут, а времени уже больше прошло. Ставим лайки, подписываемся на канал. Дальше будет больше, интересней. Всем пока-пока, до новых встреч.